Добрый вечер, громада. Мы на разе пребываем на предприятии нашего автодору. Мы Ми сейчас с Миколаем Володимировичем, он руководитель предприятия. И он хочет дать відповідні объяснения, что до дороги ведеополь Калаглія, что до ямкового ремонта, незрозумелого для нас всех, с какой целью это было сделано. Добрый день, громада. Значит, хочу дать объяснение по поводу которые, которое ну, я понимаю граждан, но граждане должны тоже понять, что у нас сейчас в стране военные положения вот. дорожный фонд так, так таковой он отсутствует наполнения его нету приоритет в настоящее время дается дорогам международного значения это МК, подъезды к критическим инфраструктурам, КПП. Вот. А такие дороги, вот как как раз вот эта дорога Дпаль-Калагли, но она называется дорога Т-16-25, начинается она в Кучерганах, проходит через Маяки и заканчивается у нас в Эвидиополе. Вот. В настоящее время э, государство не может финансировать какие-то проекты. Да, было до войны, вот эта дорога была запланирована к капитальному ремонту, э, полностью обновить ее, провести велосипедные дорожки. Но, к несчастью, на нашу страну напали, и все эти планы рухнули. Вот. Ну и чтобы как бы сделать хотя бы минимальный проезд, чтобы участники дорожного движения более-менее чувствовали себя на дороге, не попадая в ямы, не бить ни шины, ни диски, было принято решение провести аварийный ремонт то есть засыпать ямы и промоины вторичным материалом. Что такое вторичный материал? Это э, материал был снят с, с одной из дорог из эмок, он неплохой, имеет остаток э, э, битумных сумишей, э, вот. и в такую температуру вот, при его укатке он как-то уплотняется и Будет как какое-то время стоять на дороге и обеспечивать, я же говорю, минимальную. Ты представлены лишнего. Да, Аварийный, да, потому что ну, вы же видите, что ну, невозможно проехать. Да, и этот материал, он вторичный материал, он без, ну, без цены. То есть это возвратные суммы э, от этого материала. И он, когда при составлении сметы, допустим, цена его нулевая. Так. Вот. То есть затраты особых нету. Здесь перевозка. І, допустим, вийшли, засипали у каталі, і в рі... какой-то период времени он будет стоять какой-то мінімальний проїзд. Я все надеюсь, сподіваюся, всі зрозуміли, що це не була планова робота, як о, замовили там провели тендер і так далі. Ну, так. Просто є вторічним авторійним матеріал. И фактично просто по-господарски ним распределились. Мы понимаем, что полгода его может не быть, но хотя бы эти мы нашли наше лето ездим на ну, да, Потому что такой же самый у нас было еще до войны. Вы помните кусочек дороги в Николаевке от поворота на вышку и на выход с Ведеополя. Там же были огромные ямы, там всегда да. это, сам, пыль стояла столбом. И мы тоже в, период, в летний период именно вот это где-то там 800-900 метров, мы полностью покрыли вот эти вторичные материалы. И я скажу, вот он уже года 4 или 5 стоит, там образовалась пару ямок, которые мы там завтра засыпем. Но он стоит, он действует. То есть не были потрачены колоссальные суммы на покупку нового асфальта, бетона и все остальное. Но когда отсутствуют средства, ну надо что-то исходить и как-то минимизировать вот эти вот... Зрозуміло. Ну, що коло, тоді сподіваюсь, наступна наша зустріч буде при, можливо буде якесь обговорення перед якимись великими плановими е, роботами щодо наших доріг. Так, так. так. Дякую вам. Дякую. На чому